Здравствуйте, дорогие видеослушатели, точнее, наши подписчики, ну или хотя бы новые, кто пришел на этот канал. Сегодня вы находитесь на базе Марии Тимошиной и Виктории Шоу. Если что, я вам хочу рассказать, то что в дальнейшем видео не будет, потому что нам осталось где-то Маша. Если кто-то еще не в курсе, вы сейчас зашли на канал Котик в шоколаде. И основательница этого канала Маша Китти. Она мне дала тоже название. Я Вика Кэт. Если вы забыли или зашли только что на этот канал и не знаете, как меня зовут Вика. А мне еще прибавили Кэт, и поэтому я получилась Вика Кэт. А мою подружку зовут Маша, и поэтому просто к ней прибавили Китти, и она стала Маша Китти. Ну что, ребят, почему у нас в дальнейшем видео не будет? Вот вы подумайте, почему? Вот подумайте, только подумайте. Вот просто подумайте, ребят, почему у нас не будут видео? Почему? Почему? Вот скажите, почему? Кто этого знает? Ребят, я вам скажу, то что Маша будет сдавать всякие экзамены, но она уже все сдала. Поэтому ей надо готовиться к летнему лагерю. Последнее видео мы покажем, как Маша готовится к летнему лагерю. Летний лагерь у нас, он не просто летний. Маша никуда не будет уезжать. Она... каждый раз забиваешь... Школа. Она уедет в летний школа. Нет, лагерь, школа. В летний лагерь. Ну, где школа, короче. Да, молодец. Секундочку. На, это 10. Ура, у меня 10. Блин, держи нормально. Ладно, пока. Снимайся пока. Ну вот, ребят. Ой, блин, камера, стой нормально. Ну вот, короче. А что бы мне дальше рассказать? Даже не знаю. О, придумала! Маша! Вот это поворот. Блин, ну что тебе нужно? А что еще, Маш? Ой, ты моя красавица. Ребят, как вы видите, здесь у нас вот такой прекрасный фон, хотя у нас уже Новый год давно прошел. Вот, я ее, кстати, не долепила, картину. Вот, ребят, как вы узнали все новости от Вики. От Вики Кэт. Мне кажется, будет больше видео происходить вместе с куклами. Пока... Хотя нет, стоп. Еще не пока. Сейчас я буду переодевать Вику. Точнее, она будет сама переодеваться, а я рассказывать. Сейчас я тебе платье, да? Секундочку. Секунду. Ну вот, иди переодевайся. Ну, ребят, вот сегодня я вам хочу рассказать то, что
как бы, что вам рассказать? Ну, будет больше видео в летнем лагере. Это понятно, потому что уже лето начнется. И 3 месяца отдых, как вы уже поняли. Ну, вы уже давно поняли, потому что наверняка вам это хочется. Потому что каждому ребенку с маленьких с пеленок хочется летние каникулы. Кстати, в нашем детском саду, я не знаю, как в других детских садах, там в нашем детском саду, то есть там дети оставались, ну как сказать, маленькие дети, где-то, например, 3-4 года, 4 года оставались на лето, и они занимались. Наверное, не 4, а 5 больше всего. Или 4, или 5. Вот, они оставались в детском саду, потому что родители их туда отправляли. Но некоторые, конечно, уезжали куда-то. Это понятно, потому что родители свободные были, наверное, все лето. А некоторые родители хотят подработать деньги. Поэтому вот как-то так. Надеюсь, ты там скоро, Вик? Не отвечает, странно. Ну, давайте уже звать ее. Вик! Я уже бегу. Беги скорей. Что ты там разлеглась? Все? У меня картина свалилась.